Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Вот что делать, если в жизни наступила полная жопа? Конечно, радоваться. Задница была полная, значит и джинсы большого размера. И можно выкроить много интересных деталей. У меня остались фрагменты джинсов с карманами. Выберем самые сочные и вкусные места. Нам нужны детали размером 22 на 22 сантиметра. Просто у меня есть шаблон такого размера. Где можно, выкраиваем полностью. Где не получается, будем составлять из нескольких частей. Когда готовим детали, с изнаночной стороны убираем все лишнее, срезаем утолщение. И стараемся, чтобы у краев не было толстых швов. У меня простая бытовая швейная машинка. Подготовленные детали проутюживаем, еще раз промеряем и подравниваем. Затем рассортируем заготовки, разложим их по цветам. Черные джинсы, зеленые, голубые и синие. Всего у меня получилось 48 деталей. И смотрю я на все это, и хочется добавить ярких красок. Возьмем полоски шириной 3 см, длиной 22 см. Работа за швейной машинкой самая простая. К одному краю джинсовой заготовки пришиваем цветную полоску на расстоянии 7 мм. Шьем гирляндой одну деталь за другой. Мы не случайно разобрали детали по цветам. К черным джинсам пришьем желтые полоски. К серым светло-зеленые. В готовом полотне все детали перемешаются, и цветные полоски распределятся равномерно. Раскладка у нас будет 6 на 8 деталей. Поэтому мы 8 заготовок отложим в сторону. К ним мы ничего не будем пришивать. Они будут закрывать ряд. Отшитые детали разделяем. Затем подбираем пары и сшиваем их вместе. По нашей задумке будет шахматная раскладка. Поэтому один ряд будет начинаться с темного квадрата, а другой со светлого. На следующем шаге уже сшиваем вместе готовые пары. Получаются длинные ряды по 6 квадратов. Разложим их в нужном порядке. И к нижнему краю ряда пришьем полоску цветной ткани. Таким образом мы собираем все полотно. Естественно, что нам нужна подкладка. Джинсовый топ очень тяжелый и плотный. Подкладку сделаем из термостежки. Разложим ее на ровной поверхности.
Сверху уложим красивый лоскутно-джинсовый топ. Заколем все английскими булавками для квилтинга, они изогнутой формы. Подготовим изделие к стежке. Открываю самый главный секрет красивой стежки. Это приставной столик. Не обязательно его покупать, можно сделать самостоятельно из листа фанеры и пары деревянных брусков. Стежку будем делать прямыми линиями, но строчку поставим декоративную, трикотажный шов, зигзаг в 3 прокола. И еще обратите внимание, что я поставила белую тефлоновую лапку. Так легче прошивать толстые соединения. Стежку делаем по всем направлениям. Готовое полотно промеряем и подравниваем. И остается только сделать окантовку. Возьмем полоску ткани с шириной 4 см. Как сделать окантовку, я постоянно показываю и рассказываю в своих видео. Сначала пришиваем к лицевой стороне. Обратите внимание, как мы обрабатываем угол. Затем отворачиваем, дважды подгибаем и пришиваем на швейной машинке. Можно идти на улицу и делать фотосессию в кустах. Как раз все расцвело и зазеленело. Все карманы на покрывале рабочие, в них можно прятать секретики. Размер получился 132 на 176. Его можно использовать и дома, и на даче, укрыться прохладным вечером, или взять покрывало на пляж, постелить на лавочку или на качели. Использовать как детский игровой коврик. Думаю, что если будет такое покрывало, то хозяева уж придумают, куда его использовать. Вот сами подумайте, ведь если ночью нельзя есть, то почему в холодильнике придумали лампочку? Девочки, дорогие мои, вы же понимаете, что я дала вам идею. Шейте, творите, вытворяйте. Не ждите чудес, чудите сами. Уверена, что у вас все получится гораздо лучше, красивее и интереснее, чем у меня. Ставьте классы, пишите комментарии. Огромное спасибо всем, кто поддерживает меня на Бусти. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!